Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Добрий день. З 21 числа цього місяця, полдня прадін, змінила роботу в городі Жолтеводи. 22 числа вже... благодаря местным жителям, была закрыта точка прямо металлома На горячую линию Днепра-1 примерно в 16.30 поступил звонок от местных жителей о том, что по улице Заводской принимают металлолом. Мы быстро на этот звонок отреагировали и выезжая уже на улицу Заводскую, с улицы Агарна, выезжали на улицу Заводскую и увидели, как парень несет трубы. За ним проследовали увидели эту точку. Подождали, пока он сдаст. При выходе попросили предъявить документы тех ребят, которые находились на территории этой базы. На что они ответили, что у них документов нет. Вызвали свое руководство. Приехало руководство. Их не привезла с собой лицензии на Днепропетровскую фирму. Не было договора аренды у них изначально. После чего мы вызвали уже райотдел местный. Ребята приехали быстро. После того, как приехала опергруппа житоводского отдела полиции, мы попросили разрешения войти на территорию. Нам разрешили. Мы вышли на территорию, сделали видеофотофиксацию. Было выявлен забор, Похож на оградки кладбищенской. Сейчас, поэтому просто разбираются в райотделе. После видеофотофиксации э, взяли двух понятых, все оформили по протоколу. На данный момент ведется расследование. Думаю, на ближайшее время сообщат. На данный момент вы оформлены? У, да, у вас да. есть документы для работы? Да, у нас вот. есть командировочный, есть приказ, то есть мы приезжаем сюда. Сейчас каждый раз, каждое утро ездим в райотдел на совещание и совместными усилиями пытаемся бороться с преступностью. с местным отделением полиции у вас сейчас проблем нет? Мы, мы нормально работаем, все, они нам помогают, мы им. То есть все нормально у нас пошло, налажно работаем. Думаю, в дальнейшем, даст Бог, вместе с местной полицией, в этом городе найдем порядок. Як вчора читав в коментарях, зробимо європейський город. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.